Ой, что-то мы засиделись, братцы, не пора ли нам разгуляться? Русь молодая, силы немерено, дайте коня мне да добрый меч. Ратью пойдем да погоним ворога, Русь молодая, сердцу дорога. Да не пристало нам сидеть по хатам, дайте коня мне да добрый меч. Было это, братцы, давным-давно, черные силы пришли войной, а мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рожали. Боец в синем углу. Ему 21 год, рост 1 метр 80 сантиметров, вес 66,3 килограмма. Он чемпион мира по боевому самбо, чемпион России по панкратиону, мастер спорта по рукопашному бою. Профессиональный рекорд в ММА: 2 победы и 1 поражение. Из столицы России, города-героя Москва, представляет клуб «Дружина» Иван Разбойник Цырбу Соловьев. Молодая, силы немерено, дайте коня мне да добрый меч. Ратью пойдем да погоним ворога, Русь молодая, сердцу дорога. Да не пристало нам сидеть по хатам, дайте коня мне да добрый меч. Так в наши хаты пришла беда, жаркая сеча была да-да. А мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рожали. Ой, да неужто русская рать не постоит за родину мать? Били, рубили, ворога добили и победили черную тать.